Я нашел причину и хороший прогрессив с басом, чтобы можно было увидеть, в чем дело. Блин. Короче, жалко, тут резкость не выставляется. Ёлу мотала. Но я порвал колонку. Я не знаю, как это получилось. Наверное, слишком громко слушал. Ну, короче, она разорвана. И, короче, все. Ну, вон видно, она отходит. Оторвана вообще от крепления. Ну, не знаю, что делать. Наверное, придется ее заклеить или... Ну, или на радиорынке найду такую же, попробую. Ну, хотя вряд ли. Это. Вот так. Всем спасибо за внимание.